Сегодня мы покубаторим на тему нашего сознания и как оно связано с окружающей нас реальностью. Кто кого создал? Реальность нас или мы создаем реальность? Живем ли мы в симуляции и как из нее выйти? Как можно подсознательно менять окружающий мир? И почему мир — это сон? Всем привет! С вами Егор, и это канал Кубаториум. И сегодня мы постараемся ответить на главные вопросы мироздания. Поехали! Большинство религий, предлагая концепцию создания мира, часто сходятся в одном. Нашу Вселенную, реальность, планету. Неважно, кто-то создал. То есть мы и все, что нас окружает, это результат волеизъявления какого-то высшего сверхразума. Индуизм не стал исключением и объясняет создание всего сущего волей Брахмы. По преданиям, он также был единственным существом или объектом в великой пустоте и после пробуждения принялся создавать материю. А первое, что сделал Брахма, это подумал. Именно мысль и осознание могущественного существа стали причиной появления Вселенной. Также примечательна концепция посмертия в том же индуизме или даже буддизме. После окончания жизненного пути человек не попадает в другой мир, ад или рай. Он попадает в другую реальность. А то, какая это будет реальность, зависит от кармы, то есть от поступков человека. Если откинуть вопрос посмертия, можно заметить одну интересную идею в этих религиозных концепциях. В отличие от того же христианства, где существует только один мир и два пути после, они рассматривают реальность как то, что зависит от воспринимающего их разума. И в зависимости от восприятия и из чего оно было сделано, разум переходит из одного состояния в другое. А высшей точкой чистейшего восприятия является нирвана. То есть выход сознания из бесконечного цикла искусственных реальностей. Или другими словами, окончательно проснуться. Приняв эту теорию за истину, возникает вполне логичный вопрос. А какие есть основания говорить, что наше сознание как-то влияет на окружающий мир? Если бы это было так, то мы бы могли, как в осознанных сновидениях, менять законы физики и делать все, что угодно, лишь силой мысли, как Брахма. И вы будете правы, задав такой вопрос. Но есть одно «но». Если концепция верна, то вы, скорее всего, существуете не в своем сне. Пытаясь не уходить в религиозную конспирологию, давайте поговорим о философии. Вопрос о самых высоких материях и парадигмах не дает покоя людям до сих пор. Многие философы искали истину именно с точки зрения субъективного восприятия, меняющего реальность. Так появились последователи солипсизма, ставящие мысль и сознание на первый план в поисках истины. С трудами одного из представителей солипсизма, Декарта, вы, возможно, даже знакомы. И именно ему принадлежит вывод «мыслю, значит существую». Также Иммануил Кант выдвигал сложные гипотезы, которые помогут нам лучше понять солипсизм. Кант утверждал, что вещи, которые мы видим, сами по себе не являются тем, что мы видим. И мы не знаем ничего, кроме нашего способа их воспринимать. Главная проблема солипсизма называется проблемой другого сознания. Хоть вы, я, да кто угодно может с точностью сказать, что мы мыслим. Даже внутренний вопрос о том, мыслите ли вы, уже отвечает на этот вопрос. Но у людей нет никакой возможности доказывать или утверждать, что помимо вас, нас, меня, всех, кто-то еще обладает сознанием. То есть за себя я могу ответить: я существую только потому, что мыслю. Спасибо Декарту. В таком случае, если нельзя доказать существование разума во Вселенной, помимо вашего, можно ставить под сомнение реальность, даже людей вокруг вас, а не только субъективность течения времени, вкуса, цвета и так далее. Если и дальше развивать мысль, то при таком раскладе именно ты, кто сейчас смотрит этот ролик, единственный разум во всей существующей действительности. Для себя, конечно, ведь доказать обратное или подтвердить это никто никогда не сможет. Но какая бы ни была действительность, она есть, и разум ее осознает и интерпретирует. Но если все, что было сказано выше, правда, получается, мы существуем в симуляции.
В этом ролике мы не будем в подробностях рассказывать о самом популярном и загадочном эксперименте с интерференцией фотонов. Возможно, вы о нем уже слышали, но кто нет, если вкратце, этот эксперимент породил множество теорий о мироздании. Самые известные из них — теория мультивселенной и теория симуляции Вселенной. Если теория про мультивселенные нас не интересует в рамках этого ролика, то косвенное доказательство симуляции реальности — то, что нам нужно. Ведь самое необычное в этом эксперименте не то, что частицы света нарушают законы физики, а то, что при попытке пронаблюдать за ними фотоны начинали вести себя абсолютно естественно. Пишите в комментариях, если хотите узнать о нем побольше. Для этого видео нам важен именно эффект наблюдения из этого эксперимента. Только наблюдением за объектом, то есть осознание его существования, делает возможным манипуляции с ним. Например, если в лесу упало дерево, а звука падения никто не слышал, упало ли дерево на самом деле? Существуют ли все объекты? Люди, планеты, частицы? Пока вы не контактируете с ними. С точки зрения физики, конечно. Даже если представить, что объекты без наблюдения, то есть замеров чего-либо, не существует, без нашего внимания все работает так же. Ведь другие объекты тоже контактируют друг с другом и влияют на их состояние в пространстве. Другими словами, обозначают свое существование. Но с точки зрения абсолютного сознания это даже не имеет значения, так как важна сама возможность их существования. Ведь сознание развивается только с приобретением опыта, а отсутствие опыта мы испытать не способны. Но человек тоже способен симулировать действительность и события, и делает это крайне регулярно. Я говорю о ранее упомянутом сне. Философу Чуан Цзы однажды приснилось, что он бабочка. Он полностью осознавал себя как бабочка, по сути, был ей. Когда он проснулся, впечатление о испытанном опыте было настолько яркое, что он задался вопросом: я Чуан Цзы, которому приснилась бабочка, или я бабочка, которой снится Чуан Цзы? Когда вы спите и видите сны, все, что вас окружает и с чем вы можете взаимодействовать, это и есть вы. Ваше сознание, то есть вы создаете образы объектов или людей, взаимодействуя с ними с точки зрения вашего восприятия. Парадоксы и мифы, окутавшие сновидения, давно превознесли их в статус чего-то мифического и сакрального. До сих пор ученые не могут дать точный ответ на то, что такое сны. Они могут замерить активность мозга в разных фазах сна, но с точностью сказать, что снилось человеку или животному, невозможно. Это таинство созидания, которое доступно лишь вам, и даже память иногда не может его удержать. Тем не менее, пока мы не научимся влезать в голову других людей или в их сны, на вечные вопросы ответ мы вряд ли найдем. И неважно, я один создал этот мир или это плод наших общих усилий. Важно именно то, как ты его воспринимаешь. А что вы думаете насчет сновидений? Испытываете ли вы осознанные сны? И что вы думаете о тонких гранях нашей действительности? Пишите комментарии, ставьте лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, ведь мне будет очень приятно. Мне и всей нашей команде. Дальше будет еще интересней. Пока!